Как наш отель называется? Андрюхин! Короче, мой чехольчик от микрофона улетел. Сейчас буду его ловить и сушить. Это я к чему? Потому что когда мы только прилетели вчера ночью на Санторини, такой ветер, я говорю, слушай, это Фуэртовентура, что ли? Это потому что я вот на Канарских островах была, на одном только острове, на Фуэртовентуре, который переводится сильный ветер. И вот такой вот сильный ветер и был вчера вечером. Но сейчас он нисколько не унимается. Я так думаю, что на Санторини видно всегда вот так вот, с ветром. Вот. Ничего, он плавает. Чехольчик от микрофона. Вот. Нравится то, что не жарко, очень приятно, да? Вот кругом оливковые деревья. Покажи. Вот это наша мельница, в которой мы живем. Вот это белое здание. Здесь еще есть отель вот сзади, но в отеле, я так поняла, народу мало. Вот всего 2 женщины лежат, загорают. Вот, то есть мы тут одни фактически. И я думаю, что мы не будем менять место дислокации, так и останемся здесь, потому что все нравится. Зачем куда-то еще переезжать? Все здорово. Да, здесь тихо. Тихо. Пампа, правда, ну тихо. Ну, Пампа в том смысле, что если кому-то нужны люди, то мы поедем в город, и там людей мы увидим. Вот, то есть я еще покажу людей. Но вот в том месте, где мы сейчас находимся, это его можно назвать, что мы за городом находимся. Вот тут вообще тихо, прекрасно, спокойно. Такая вот территория большая. Ну, вообще здорово. Магазин есть, муж сходил, так что нам все нравится. Я думаю, что мы здесь останемся, не будем переезжать. Ну, если изменится наше отношение к этому месту, то переедем. Пока вот как бы такой настрой, что, наверное, мы тут останемся. Что я еще не сказала? Не знаю. Все сказала. Ты вообще косой нырять умеешь? Нет. Надо доставать этот чехол. Сейчас я пойду за чехлом. Что ты хочешь сказать, что это? Надо сейчас, что ли? Ну, Прям не сейчас? знаю, когда-нибудь. Я вон на ту сторону пойду, да и все. Ну, я не знаю, что еще рассказать. Давай это... я по поводу белых домиков. Вот я же говорила, что здесь все дома бело-синие, да? Вот как этот бассейн. Сине-белое. На самом деле здесь все белое. Вон, пойдем покажем. Здесь все белое. И если синее, то только вот такие вот, типа, ставни, да, жалюзи, вот наличники, обналичники, да, вот так вот. То есть не так, что крыши синие, вот прям кругом все белое. Если найдем синие крыши, обязательно покажу. Потому что Ира Зайцева сказала, я заплатила 75 евро, чтобы с круизного лайнера выйти на остров Санторини и посмотреть 2 синих крыши. Поэтому я уже смеюсь, думаю, интересно, мы найдем больше 2 синих крыш или нет. Прикольно. Вот оливки, кстати, зеленые, смотри. Ага, показывай. Ну, иди сюда. Вот они. Вот. Ну. Зелененькие оливки. Ну, у них Греция славится оливками, поэтому ничего удивительного. Так. Ой. Все, будем сушить. У нас есть наверху, покажи вот нашу крышу. У нас там есть, как она называется, сушилка для вещей. Мы спокойненько туда сейчас можем все повесить, в том числе этот чехольчик. Всем привет, Санторини.